внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Efendim, herkese yeni bir videodan, Rusya'dan tekrar merhabalar. Amerika ve onun yancısı Batı basını üstü kapalı bir şekilde değil, artık baya baya açık bir şekilde sansür uygularken medyaya, biz YouTube içerik üreticilerine de şöyle bir mesaj geldi. Diyor ki, kardeşim diyor, bak diyor, bunları tanımazsan diyor, ben senin kanalını kapatırım diyor. Yani bildiğiniz aslında tehdit ediyor. Peki fikir özgürlüğüne ne oldu? Hani demokrasi? Demokrasi yokmuş. Unutun o demokrasiyi değerli dostlar. İşlerine geldiği zaman demokrasi diyen ülkeler, işlerine gelmediği zaman böyle yapabiliyor. O yüzden değerli dostlar, şimdi bu videoya takılın. Ben size bugün aslında Batı basınının hiçbir zaman sizlere göstermek istemeyeceği şeyi göstereceğim. Nedir bu? Ukrayna askerlerinin Rusya'ya esir olduktan sonra konuştukları arkadaşlar. Evet, çok önemli. Ben normalde bu tarz şeylere göstermek istemem. Çünkü şuna inanıyorum. Ukrayna Rusya'dan esir aldığı askerleri baskı zoruyla konuştururken Rusya'da aynı şeyi yapabilir. Yani sağlıklı bir şey elde edemeyiz. Fakat bu asker gerçekten o işten konuşuyor ki, o kadar işten konuşuyor ki tahmin edemezsiniz. Gözlerinden zaten anlayacaksınız ve diğer taraftan da lehçesinden, Ukrayna'ya gitmiş insanlar, Rusya'da bulunmuş insanlar lehçesinden Ukraynalı olduğunu %100 anlayacak değerli dostlar. Bunda bir beis yok. Diğer taraftan aynı zamanda arkadaşlar başka savaş esirlerini de göstereceğim ve kulaklarınızı dört açıp bunu mutlaka dinleyin değerli dostlar. Videoya başlamadan önce videoyu beğenelim, bana destek olun ve aynı zamanda da abone olmayı unutmayın. Diğer taraftan da Rusçu satılmış köpek falan demeyin arkadaşlar. Bakın, açık açık söylüyorum. Ben Rusya'da yaşıyorum ve Rusya'dan gördüklerimi, elde ettiklerimi sizlere bildiriyorum. Bunları söylediğiniz zaman gerçekten çok gerizekalı gözüküyorsunuz. Onu da söyleyeyim, kusura bakmayın. Yani bunu söyleyen arkadaşlara söylüyorum. Aynı zamanda da bunu söylediğiniz zaman Amerikancı oluyorsunuz. Bunu da unutmayın. Türkçü falan olmuyorsunuz değerli dostlar. Evet, videomuza geçelim. Я Загорский Владимир. Вот 2001 года рождения. В армии нахожусь с 2018 года, то есть как сначала я ушел в Академию сухопутных войск, вот, хотел стать офицером, то есть, но попал не на тот факультет, на который хотелось бы, то есть на артиллерию я попал, но хотел по специальности пехотной. Вот, поэтому отслужив, отучившись 3 года, я уволился после этого, то есть уволился, а потом дослужил срочку, попал на гражданку. 3 месяца я там был, вот, и потом, ну, решил дальше продолжить, то есть службу. Подписал контракт с военно-морскими силами Украины, 501 батальон морской пехоты, отдельный батальон морской пехоты 501. Вот. Ну и буквально через 2 месяца, то есть мы отправились, ну, в зону ООС, то есть на проведение операции объединенных сил. В начале декабря, вот, 2021 году мы отправились. Вот до тех пор, то есть, ну, все было сначала тихо, спокойно, то есть, ну, просто мы находились на Широкино. Вот, было тихо, спокойно все до тех пор, пока не началась якобы, так скажем, масштабная война. Вот. По поводу того, что происходило там, ну, что могу сказать, все хлопцы были морально, ну, то есть укреплены очень сильно, то есть все были готовы до последнего, то есть стоять, все морпехи. Вот. Все надеялись, вообще никто, если честно говоря, не надеялся на войну, что будет именно так все серьезно, то есть потому что никто не хотел, то есть так же самое, как и на той стороне, так и на нашей стороне. Никто не хотел, как бы, именно больших последствий, потому что все понимали, чем это все закончится. Вот. По поводу продовольствия, подвоза, то есть всего того, что, то есть, ну, было очень туго, потому что так как мы оказались в кольце, очень серьезном кольце, сначала в одном кольце, а потом, то есть, еще второе кольцо. Постоянно кормили нас тем, что к нам идет подмога. В итоге никакая подмога к нам так и не шла вообще. А, то есть, вам говорили, да, обещали, да, что идет подмога. То есть там одна бригада, вторая, третья. А мы же еще духом
укрепились немножечко, потому что у нас оставалось, ну, очень мало, в принципе. Вот, и то есть мы в кольце. Мы около 2 месяцев мы находились в кольце. 40 дней в кольце, просто-напросто. То есть без подвоза, боекомплекта, без еды, без ничего. А в плен мы попали, если я не ошибаюсь, либо 4 числа, либо 3 числа, по-моему. Вот. Мы попали, так получилось, что мы стояли на своих все позициях. То есть, ну, понятно, что уже понимали, что дело туго, дело очень туго, кушать нечего, боеприпасов вообще там осталось. У кого 4 магазина осталось на себе, по одной там где-то это гранаты, ну, то есть, ну, мелочь вообще, пыль. Артиллерии вообще уже не было, то есть, ну, вот. И что? В один прекрасное, одно прекрасное утро, это было как раз моя смена, я стоял тогда на позиции, то есть сказали... Берем вещи по минимуму, снимаемся с позиции. Ну, в смысле, снимаемся с позиции. Ну, объяснили, куда там спуститься, так и так там сбор. Сбор всех позиций, все позиции, все снимаемся. Мы не поняли, в чем дело. Думаем, зеленый коридор, все обрадовались. Вот, вещи взяли по минимуму, то есть, ну, сказали, боеприпасы, все оставляем. Все оставляем просто-напросто, вот так просто. Ну. То есть, ну, командир, так командир приказал, все. Взяли вещей по минимуму. Вот, стрелковое оружие, все, что было на себе, вот, в принципе, это и все. Спустились и собрались, а потом чуть на соседнюю улицу выше мы поднялись, вот, до позиции еще одной соседней. И там просто-напросто нам сказали сложить оружие полностью, ну, командиры, начальство, сложить оружие полностью. То есть на тот момент мы еще не понимали, что это будет пленение. Вот, но мы понимали, что это очень нехороший вариант, то есть зеленый коридор, потому что, ну, нам просто, мы понимали, что там тысячи боевиков, просто тысячи, и постоянно по нам ходила техника, то есть танки, БТРы, БМП, и помимо этого еще нас крыли, просто нас просто кромсали, просто-напросто сверху, мы просто не знали, куда деваться, куда ты с пулеметом пойдешь, против самолета или против артиллерии, куда ты пойдешь, или против танка. Сложили оружие, то есть, ну, все были многие, то есть, не, ну, то есть, половина не понимала, что происходит, просто в смысле, как это сложить оружие, просто так, ну, то есть все стояли до последнего, то есть и были готовы умереть, вот, ну что, ну сказали, так сказали, сложили оружие все полностью до последнего, даже до вот такого ножичка, даже до щипчиков для все оставили, просто подчистую, все на себе, только кто оставил на себе, там бронежилет, каска, все, полностью. И потом, когда мы уже продолжили движение, нам объяснили, что это будет плен. Мы сдаемся в плен. То есть это пленение. То есть некоторые люди даже остались там. Просто-напросто остались там. То есть, ну, они не понимали просто, чего они делают. То есть, а многие из нас просто действительно понимали, то, что это, во-первых, это командирское решение было, то есть в плен сдаться. А во-вторых, мы понимали, что воевать нам больше не с чем. Подвозов у нас нету ничего просто-напросто. То есть и нам просто больше, ну, не оставалось ничего делать. То есть, ну, командир так решил, и некоторые его поддержали действительно, некоторые были недовольны. Вот, то есть, ну, все там продолжали, то есть, ну, а командир так решил, что спасти головы, то есть, которые остались там. Ну, я сначала, я этого просто не понимал. Вообще, конечно, я был на это настроен агрессивно, очень сильно, как это так, то есть, ну, надо идти дальше, вперед, до последнего, там, до гроба, как говорится, то есть, до последнего. Мы понимали то, что мы не вытянем уже, то есть, там тысячи, а у нас тут несколько сотен, пару сотен, 200 с чем-то человек, вот. То есть, и просто было одно кольцо, получается, в котором мы находились, и второе кольцо вот так сужалось, то есть, еще второе кольцо, то есть, не так, все, в 2 кольца мы находились, 40 дней. Один батальон, 40 дней, 2 кольца. То есть, ну, все были в шоке просто-напросто. По поводу полка Азова. Полк Азов находился более ближе к заводам. Ну, насколько мы это все знаем. То есть, так же, как я сказал, мы военно-морские силы, это отдельное подразделение. Вот. И насколько мы знаем, что поэтому их вроде бы как вертолетами вроде бы оттуда забирали. Подразделение, которое относится к нацгвардии, к полиции, что-то вроде ближе к этому. Даже никто и не вникал, потому что у них своя политика, у нас своя политика. То есть у нас отдельно, как говорится, свое государство, у них отдельно свое государство. Слышали, что вроде бы как бы машины гражданские расстреливали, то есть те, которые люди там что-то, людей не выпускали, что-то вроде бы. То есть люди хотели выехать, выезжать, а их не выпускали, как бы там и так далее, и тому подобное, расстреливали. Я отношусь к этому очень негативно, то есть, потому что, во-первых, все, конечно, понимается, но когда ты видишь, кто в машине сидит, то есть, ну, а
ну, люди выезжали просто-напросто, просто люди текали, люди хотели спастись. То есть, ну, это сильно дико, это сильно жестко, как на мой взгляд. Я бы хотел просто вернуться домой к семье. То есть, ну, с армией я уверен, что надеюсь, что это будет окончательно все табу. То есть, потому что очень сильно разочаровался в государстве, то есть так как нас вкинули, вкинули, кинули и снова вкинули. То есть мы вообще все, весь батальон считает, что мы были как пушечное мясо. Просто-напросто нас туда закинули, вот и все. Birinci savaş eserimiz böyle konuşuyordu. Peki sırada ne var? Sırada da şu var. Biliyorsunuz Ukrayna'da yapmıştı bunu. Bir video hazırlamıştı çok duygusal ve Rus savaş esirlerine gösterip Rus savaş esirlerinin o video hakkında bir şey söylemesini istiyordu. Peki o videolar neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Yıkılmış evler, evlerinden olmuş sivillerdi. Peki Ruslar ne yapmış biliyor musunuz? Ellerine geçirdikleri Ukraynalı esirlere, Ukrayna askerlerinin esir aldıkları Rus askerlerin kafalarına nasıl kurşun sıktıklarını gösteriyorlardı. Evet, videodan videoya fark var. Ve ben o videoyu değerli dostlar aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum. Telegram sayfama yükledim. Telegram sayfasında YouTube'dan daha çok içerik var arkadaşlar. Orayı takip edebilirsiniz. Şimdi o askerlere bakalım. Я сейчас покажу видео тебе. Как сдается в плен российский военный. Ты скажешь, что ты об этом думаешь. Он еще живет. Он живой еще. Поворачивайся. Смотри. Все, он хрипит. А перчатки хорошие. Да. Не хочу я его оставлять. В куты. Не буду смотреть. Это ребята сдавались. Это еще живые российские военные, которые взяли в плен. Не расстреляли, убили, перерезали голову. Что там было? Ну там. Это было под Киевом. А там по-человечески просто. Тебя били здесь? Нет. Вели какие-то специальные допросы? Нет. Условия содержания? Нормальные. Может быть, что-то скажешь своим сослуживцам? Ребят, перестаньте воевать, потому что, ну, это к добру не приведет. То, что я видел здесь, то, что нам рассказывают, это все ложь и провокации против нас самих. Что можешь сказать своим сослуживцам? Это не моя война, и я не собирался воевать. Evet, askerler kendi arkadaşlarının yaptıklarına bile inanamıyorlar. Cidden. Olay böyle, insanın gözlerinden anlıyoruz. Şimdi sırada ne var peki? Teslim olan askerlerin nasıl tehdit edildiği ya da onlara kahraman diyen insanların üstünde baskı kuran bu Nazi artığı, bakın Nazi artığı diyorum, gerçekten bilerek söylüyorum bunu, Azovtugaylarının askerleri ne diyormuş bakalım? Слава Украине! Вчера мы объединились с достойными бойцами с батальона морской пехоты. Настоящими воинами, героями, которые остались верные присяге, верные украинскому народу и дальше продолжают оборонять с нами город. Это настоящие мужчины, которые выбрали путь войны. Не делайте героев из дезертиров и бойцов, которые добровольно сдались в плен. Они выбрали путь позора. Ни в коем случае этих людей героизировать не стоит. Слава Украине! Провели успешную операцию с полком Азов. Присоединились к ним, провели успешную перегруппировку. Продолжаем выполнять боевые задачи. Наш моральный дух силен. Мы знаем, что мы делаем, зачем мы здесь. Мы будем делать все, что от нас необходимо для успешного завершения нашей боевой задачи. Evet. Diğer yandan Azovtugayları Nazi diyoruz ama bazıları da diyor ki ya Nazi diye bir şey yok canım, öyle bir şey yok. Şimdi gelin görün bakalım. 100 yaşına yaklaşmış bir tane savaş gazisine neler yapmış bu adamlar. Ух ты, когда последний раз надевали? Ну, где-то 3 года назад. А потом уже все запрещено. Ну, тебе... Ну, то я боялся, грозили мне.
грозили, могли вбити. А хто угрожав? Ну, вже були такі, націоналісти такі. Да. Вот. Не буде більше націоналістів, Михайло Юрійович. Вот это у меня все награда. Ждете 9 мая в этом году? Да, конечно, жду. Гордуюсь я, дорогие друзья. Biz boşuna buradan bazı haberleri aktarmıyoruz. Biz bu olayların içinde yaşıyoruz. Sizler gibi Türkiye'de halı saha maçından sonra gelip telefondan böyle sen Rusça adamsın falan yazmıyoruz. Çünkü olayları içerisinde yaşıyoruz, içerisinde görüyoruz. Her iki tarafı da analiz ediyoruz ve diğer taraftan da çok önemli olan bir nokta var. Sizler gibi sadece Batı basınına angaje değiliz değerli dostlar. Evet, bu kanalı takip edebilirsiniz, destekleyebilirsiniz, abone olabilirsiniz ve beğene basabilirsiniz. Ya da devamlı Telegram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, takipte kalın. Paka paka.